Заключение. Итак, по итогам анализа есть основания констатировать, что, первое, по сути своей, функциональной организации системы внешнего дыхания кашель является собой цельный паттерн, приспособленный для выведения из нижних дыхательных путей нефункционального содержимого, снижающего конструктивно обеспеченную их проходимость для газовой составляющей внешней среды. Кашель является единственным функциональным инструментом, посредством активации которого реализуется выведение из нижних дыхательных путей, включая самые дистальные ветви бронхиального дерева, пристеночно распределенного вязкого вещества и восстановление оптимальной их проходимости для воздуха в условиях функциональной несостоятельности системы мукоцилиарного транспорта. В связи с этим кашель есть основания рассматривать как экстремальный вариант выведения из полости нижних дыхательных путей пристеночно распределенного вещества за счет смещения этого вещества к центру внутрибронхиального просвета по складкам слизистой оболочки и дальнейшего переноса в сторону трахеи в потоке выдыхаемого воздуха. Второе. Будучи сложно организованным функциональным паттерном, развернутым во времени и в пространстве структурного оформления системы внешнего дыхания, кашель естественно подчинен координирующим влияниям, исходящим из ЦНС, и потому может быть реализован при определенных условиях по рефлекторному механизму, в том числе в таких ситуациях, когда текущее состояние бронхиальной поверхности соответствует оптимуму. Однако даже в таких ситуациях для идентификации кашля в терминах типа защитный рефлекс нет оснований, ибо рефлекторная инициация кашля вполне может происходить в отсутствии инородных предметов в пространстве дыхательных путей вообще, но вследствие раздражения слизистой оболочки гортани, трахеи и даже крупных бронхов на начальных стадиях инфекционного процесса, например. Третье. Центральным элементом кашля, принципиально отличающим его от прочих дыхательных маневров, изгнания априори запасенного в легких воздуха, является сдвиг пристеночно распределенного вязкого вещества к осевой линии воздухоносного просвета бронхов по складкам слизистой оболочки. Сдвиг реализуется за счет силового импульса, сформированного путем взрывного сброса через голосовую щель избыточного давления, наполняющего собой воздухоносные пути. Четвертое. Смещенная в направлении осевой линии воздухоносных каналов слизь, или иначе мокрота, продвигается в направлении трахеи средствами потока газа, изгоняемого из альвеолярного пространства, за счет форсированной сократительной активности мышц живота и дыхательной мускулатуры. Реализуется по-разному в области тонких и крупных бронхов. Реализуется перемещение слизи. В области тонких бронхов, где линейная скорость воздушного потока как минимум на 2 порядка ниже скорости, измеренной на выходе из трахеи, слизь, создающая за счет смещения к центру просвета преграду на пути воздушного потока, проталкивается за счет избыточного давления, имеющего место в массе газа, вытесняемого из альвеолярного пространства.
В области крупных бронхов, где линейная скорость воздушного потока достаточно велика, слизь увлекается в центр газовой струи и далее переносится в ее составе до ближайшей точки слияния дистальных участков бронхиальных ветвей в единую ветвь, принадлежащую другой генерации бронхов. Феномен включения капель слизи в состав газовой струи реализуется за счет действия на слизь силового фактора, обусловленного наличием в пространстве быстро текущей по замкнутому трубопроводу струи, отрицательного давления, направленного от периферии к центру струи в любом ее сечении. При этом в средней части бронхиального дерева, где линейная скорость потока газа уже достаточно велика, а поперечное сечение отдельных бронхов еще не столь велико, чтобы смещение слизи к центру воздушных просветов при сбросе избыточного давления через голосовую щель не создавало значимых препятствий воздушному потоку, оба механизма переноса слизи работают одновременно. Пятое. Решающим условием формирования силового импульса, вынуждающего слизь смещаться в направлении осевой линии воздухоносных каналов в момент открытия голосовой щели, является достаточная жесткость бронхиальных стенок. Естественным образом эта жесткость обеспечивается за счет тонического напряжения сократительных элементов гладкомышечной оболочки бронхов. При этом тоническое напряжение от гладкомышечной оболочки всегда соответствует величине избыточного давления газа, заполняющего собой объем нижних дыхательных путей. Благодаря этому одновременно обеспечивается и сама по себе возможность высокой компрессии газа, запертого в легких. Дело в том, что именно за счет тонического напряжения гладкомышечной оболочки при кашле обеспечивается регулярность кровотока в бассейне бронхиальных артерий, питающего все ткани бронхиальных стенок, включая все ткань гладкомышечной оболочки. Шестое. Лекарственная релаксация гладкомышечной оболочки бронхов существенно деформирует естественное силовое оформление кашлевых толчков. Вследствие снижения, вплоть до полной блокады сократительной активности элементов гладкомышечной оболочки бронхов, нарушается силовой механизм, действием которого пристеночно распределенная слизь смещается по складкам слизистой оболочки бронхов в направлении осевой линии воздухоносных каналов. Тем самым создаются условия для разобщения исходно сопряженных механизмов переноса слизи по просвету бронхов в направлении трахеи, действующих в области низкой и высокой линейной скорости воздушного потока, изгоняемого из альвеолярного поля, и снижение функциональной эффективности кашля. Седьмое. Следствием разобщения механизмов переноса слизи, характерных для областей с низкой и высокой линейной скоростью воздушного потока, является несвойственная естественному состоянию бронхиального, несвойственный естественному состоянию бронхиального дерева феномен перераспределения слизи на пространстве дистального отдела бронхиального дерева. Суть этого феномена сводится к накоплению слизи, продвинутой в направлении трахеи с большей площади внутренней поверхности дистальных бронхов на меньшей площади, на дистальной границе зоны разобщения двух механизмов ее переноса и ретроградного стекания части этой слизи, значит, сбора и стекания в поле гравитации лишь по тем бронхам, которые обслуживают наиболее рабочую зону в альвеолярной поверхности. Понятно, что благодаря реализации вот этого феномена перераспределения
Бронхи, ведущие к той части дыхательной поверхности, которая более других эксплуатируется в режиме выполнения рутинной нагрузки на организм, оказываются как минимум в стабильном состоянии обструкции, несмотря на перманентно присутствующий кашель. То есть, несмотря на постоянную работу механизма, по идее, способного очищать или призванного очищать воздухоносные пути от нефункционального содержимого. 8. Еще одним прямым следствием релаксации гладкомышечной оболочки бронхов, помимо ухудшения параметров силового импульса, приводящего в движение слизь, является формирование отека тканей бронхиального дерева в результате возникновения эффекта наложения на капиллярную сеть бронхиальных стенок форвакуума в момент сброса избыточного давления газа через открытую голосовую щель. Эффект форвакуума обусловлен тем, что темп падения давления оказывается во много раз выше темпа гемодинамических процессов, противоположных тем процессам, которые происходили в тканях бронхиального дерева при компрессии газа, запертого в легких. В результате, разумеется, при компрессии на фоне расслабления гладкомышечного аппарата бронхов. В результате этого ткани бронхиальных стенок не просто возвращаются в исходное состояние за счет наполнения капилляров кровью под естественным перфузионным давлением, а испытывают, по сути, импульсную нагрузку убывающим, то есть отрицательным давлением со стороны воздуха. Понятно, что развитие отека бронхиальных стенок рано или поздно, в зависимости от темпа накопления текучего вещества в межклеточном пространстве, окажется фактором, усугубляющим обструкцию бронхов, обусловленные излишками нефункционального содержимого в их просвете. 9. Хроническое состояние обструктивных явлений в бронхиальном дереве существует и прогрессирует на фоне перманентно присутствующего малопродуктивного кашля, не в силу перехода острых явлений в режим тлеющего процесса, а в результате реализации принципиально иных по содержанию процессов. Совокупность этих процессов обусловлена сугубо физическими факторами, вызванными к существованию произвольным вмешательством извне в естественное силовое оформление кашлевого паттерна. Будучи не характерными для функциональной организации системы внешнего дыхания, эти факторы не могут быть скомпенсированы за счет ее адаптивных ресурсов, в силу чего морфологические эффекты их присутствия, отражающие собой приспособление системы внешнего дыхания к функционированию в естественных условиях, в стесненных условиях, по сути, являются необратимыми.